Здравствуйте, друзья! Хочу показать вам новый автомобиль Iveco. Кузов сделали в Беларуси, но вся начинка Iveco. Хороший просторный салон, все вроде бы есть, кондиционер, удобные сиденья. Сейчас покажу вам пробег автомобиля. Вот, пробег автомобиля составляет 5217 километров. Это уже второй автомобиль у нас такой. Все вроде бы ничего, но сейчас скажу, какое но здесь есть. Первый автомобиль проехал от базы, где его покупали, 200 километров, застучал мотор. Вот этот автомобиль уже пробежал 5000, достижение, и тоже стучит мотор. Вот я стою здесь в районе, в Нижнем Новгороде, в районе цирка. Стою уже 2 часа. Официалы позвонили, сказали, что ждать эвакуатор еще 1,5 часа. Вот стою, жду. Вот на таком автомобиле.